Быть. Я прекрасно понимаю, что сегодня многие наши восточные регионы, там, где сегодня возрастает и работает наша экономика нашего государства, прекрасно понимают, что сегодня надо работать, а не заниматься вот этими популистскими делами и организации этих майданов. Они сегодня договорились о том, что призывают все украинские забастовки. Я глубоко убежден. Я был перед Новым годом в восточных регионах. Я встречался с людьми. Люди работают и хотят работать. Что такое забастовка? Я вам могу сказать, она приносит только разрушение. И в 1989 году здесь много молодежи не помнят, наверное, и не знают, была организована забастовка шахтеров которую организовали тогда те политики, которые стояли у И что мы получили в результате? Мы получили разрушительные действия в экономике. Поэтому я глубоко убежден. В интернет. Я уверен, которая намечается в Остовке, она не состоится. Потому что трудовой народ хорошо понимает, чем а это может потом обернуться? Я Поэтому я что думаю, я что есть сегодня в нашей Украине Но разум. Есть. есть сегодня трудолюбивый народ, который во все времена выходил в очень сложных ситуациях. И только наш украинский народ. Только наш народ Украины готов и будет все делать для того, чтобы наша Украина развивалась, чтобы мы чувствовали в этой Украине защищенными. Поэтому, дорогие мои, я думаю, что вы нас поддержите. Спасибо за поддержку а мы в Верховной Раде будем принимать те законы, которые необходимы нашему государству и нашим людям, которые живут в этом государстве. Спасибо большое за внимание. Уважаемые друзья, Виктор Турманов знает, что такое труд. Представитель шахтерской профессии. Шахтеры, партия труда. Це ти год на цій Україні. Зі суми! Люди роботі у заводах кругом. Що це? А глухів. А раніше західній України жили, так? Я родила 5. Зарубежья, партия Николаев. Донец. Макеевка.